Всем здрасте, это Хват с нуля, и мы открываем нулевый Captains of Crash номер 2,5. И пробуем закрыть. Так. Вот такая красота. Ну что, давайте правой рукой там хотя бы с параллельки попробуем. Сейчас я поудобнее сяду. Как будто немножко шатается ручка. Ну, я закрыл. Давайте, что левая скажет. А, он просто скрипит. А, ну да, он... Ну, звук какой-то странный у него. Ну, давайте я просто для формальности с карты попробую, для протокола. Ну, чувствуется, прям трение чувствуется у межвитков. Я такого что-то не припомню. Не. Что-то как-то туговато, ну, скрипит. Ладно, давайте левой рукой хоть с параллели там как-нибудь. Не, левая вообще не хочет его закрывать. Прям повторяется история с двоечкой. В общем, давайте я его просто смажу и все. Это самый скрипучий эспандер, который у меня только был. Я на него вылил, наверное, пол-баллончика силиконовой смазки. Тут все блестит, почти по ручкам стекает. Но это, вы понимаете, это далеко от микрофона, чтобы вы понимали. Да, давайте поближе. Вот, на такой амплитуде. Как детская игрушка. Очень странная штука. Как вы понимаете, я еще не калибровал, я не знаю, сколько он выдает. Так, давайте по характеристикам. 69. Да, не страшно. Прям даже не 7. По пружинке я вижу 7 с обоих сторон. Так, ну давайте попробуем еще раз. Смазанный. Многие спандеры даже не смазанные не скрипят, а этот смазанный скрипит. Я его прожимал как бы сейчас ногами, ну, чтобы смазка разошлась. Ну. О! Да не, идет. Ладно. Так, пробуем. Не, ну тут есть закрытие сантиметров 3. Я думал, кстати, будет хуже. Как бы с карты еще нет, но рядом. Это не так супер нереально выглядит. Да, ну вот, а левая что-то мне вообще не нравится. Левая что-то не хочет работать. Ручки, что ли, посажены по-разному? Сейчас, подождите. Ну, не, там мне показалось, наверное. Мне почему-то кажется, что вот это немножко длиннее, да, ну, если сжать. Ну, это получается полноценная 39-я тренировка, очень силовая. Перед выходом на замер я и так отдохнул 2 недели. Ну, как отдохнул? Ну, почти отдыхал, потому что была 300-ка, я ее так попробовал чисто символически пожмякать. Ну, как бы, да, это не супер злая вещь, не знаю, сколько она в килограммах, но мне кажется, она не сильно далеко ушла от Торнео. Да нет, Торнео для меня уже, ну, такой вариант попроще, да. Это как раз чуть-чуть сложнее Торнео. По идее, это должна быть 55-ка. 55-ка. Как будет по цифрам, не знаю, но... Ну, вот никто же не скрипит. Вообще же никто не скрипит. Хотя все залито. Очень странно. Ладно, давайте отдыхать. Я пока отдыхал, знаете, что я заметил? У Торнео пружина тоже 7 миллиметров. И у нашего 2,5 7 миллиметров. Ну, может, вот по-моему, ну, может, чуть-чуть меньше. У меня штангель не супер точный. Но вот в таком положении, да, он прям тютя в тютя 0 в 0 не бьет. Я сколько не пытался эти болтики настроить. Но вот так, сейчас я присмотрелся, кажется, чуть-чуть меньше 7. Или ровно, или даже больше. Ну, очень странно. Ну, он явно тяжелее по нагрузке. Но как бы это не было из-за, ну, 66,5.
И расстояние такое же, да. Ну, тут чуть-чуть больше на миллиметр. Не, все-таки пружина из другого. Ну, странно. В общем, какая-то история, что пружина тут, как у Торнео. Может, тут просто толщина из-за хромирования, а тут... Ну, ладно. Давайте еще раз попробуем. Не, что-то я потерял установку, кстати. Что-то я уже с карты разучился закрывать. Ну ладно, давайте просто сделаем. Не, потому что у меня уже сил нет. Ну давайте левой рукой хоть как-нибудь-то закроем. Ну вообще левый никак. Прям совсем отстает. Подождите, давайте левая двоечка, 45. Еле как дожал. И то, может, даже не дожал. Ну, что-то или с установка у меня сбилась, или какие-то настройки. Она немножко страдает пока. Пусть отдыхает, что. Ну, уже поменьше, по-моему. Наверное, подсыхает, да? Подсыхает чуть. Уже такой шорох есть, а скрипа нет. Да, смазка подсыхает, я надеюсь. К концу тренировки, может, он станет хорошим. Ладно, давайте отдохнем. Я отдохнул, обновил магнезию. Давайте я сначала с левой руки, с дипсета, хоть как-то надо закрыть. Хоть чуть-чуть, хоть что-то сделать. Надо сделать хоть что-то. Я уже в нарушение всех правил делал упор в стол. Вообще. Левая рука, ну что ж ты. Или перегрузил, или не догрузил, не знаю, что с левой рукой сделать. Наверное, пусть отдыхает. Ладно, в следующий раз надо больше отдохнуть, значит. Не попал. Какая-то мне ручка кажется удобнее почему-то. Не, я уже с ума схожу, наверное. Кстати, почти перестал скрипеть, другой звук, такой дышащий. Не, чувствую, трение есть, вот как будто трет, но без скрипа. Странный эспандер. Осталось только откалибровать. Вот сейчас я его не закрыл. Сейчас беру Торнео. И закрываю. Или этот усел. 55, не больше. Он мне не кажется супер злым. Мне, конечно, очень польстит, если он будет побольше. И, конечно, меня раздосадует, если он будет поменьше. Вот такое вот пополнение в коллекции. Очередное 2 подряд. Но это уже тренировка была подходами серии. Закрываю. А левая рука что-то совсем. Ладно, все, с левой хватит. Перед тем, как вы узнаете, сколько он килограмм, минутка оправданий. Я как бы не совсем отдыхал. Я вот прошлую среду я распаковал и попробовал закрыть 300-ку. Но на эти 2 недели я, делал становую без лямок, без крюков. И попробовал висеть. Удерживающий хват у меня просто ужасен. Первый раз подцепился, даже минут не провисел. Потом как-то разогрелся, предплечье, и еле как минуту 30. Просто на 2 руках, 2 минуты по-прежнему провисеть так и не могу. Как бы недельку пропустил, но зато выносливость немножко подтянул. Насколько вообще это возможно назвать выносливостью, потому что даже 2 минут не провисеть. С моим-то весом, воробушка. Я просто так не могу уйти. Какая силовая тренировка без красного гиганта? Все, давайте попробуем. Да, все легко, да. Сейчас. Не, у меня уже начинается уже в левой руке болеть. Ладно, все, заканчиваем. Так что прощаюсь в этом моменте и дальше калибровка. Всем пока. Это уже, видите, немножко сместилось относительно. Немножко сместилось. Это уже почти закрытие. И я просто добавил 0,7. То есть 55. 55 с копейками. Будем считать вот это закрытием. 56 ровно. Тут все как на том видосе. Здесь 0,7, которая 7,5. Раз, два, три. 3 блинчика по 2,5.
Пятнашка, 32-шка. Ну и плюс мелочи. В итоге получается 32 плюс 15, 47. Плюс 7,5, 54,5. И 0,7, 55. И 2. Ну и вот как раз 800 грамм обвесочка. Ну да, 56 килограмм пусть будет.